Chapter 4. Where are all the good men and women? Looking for love in all the wrong places. Single and divorced people, young and old, all across America are asking themselves as they brush their teeth in the morning, as they shave or put on makeup, as they touch up the gray in their hair. Where are all the good men? Where are all the good women? One in five Americans in single and searching. American Demographics magazine tells us that means there are 49 million Americans aged 25 and older who are single, widowed, or divorced. And their number is growing. Глава четвертая. Где же все настоящие мужчины и женщины? Ищите любовь повсюду. Одинокие и разведенные люди, молодые и старые, по всему миру задают себе этот вопрос, когда утром чистят зубы, когда бреются или накладывают косметику, когда поправляют седину в волосах. Где же все настоящие мужчины? Где же все достойные женщины? Один из каждых пяти американцев одинок и ищет партнера, говорит нам американский демографический журнал. Это значит, что 49 миллионов американцев в возрасте 25 лет и старше одиноки, овдовели или разведены, и их число растет. Good, you say, but if there are so many potential love partners around, where are they? The answer is they are everywhere, looking for love, just like you. PLPS are sitting in the park, munching a blimp pie, enjoying music at a concert, walking the dog, riding the commuter train, and going to restaurants all around you. Хорошо, скажете вы, но если вокруг нас так много потенциальных любовных партнеров, то где же они? Ответ таков: они везде, в поисках любви, так же, как и вы. ПЛП сидят в парке, жуя бутерброды, наслаждаются музыкой на концерте, выгуливают собаку, ездят в пригородных поездах и ходят в рестораны. Они все время рядом с вами. Today, even with jet travel online, romances, and a shrinking globe,
Most people marry pretty close to home. Studies on what social scientists call residential propinquity show that Cupid's arrow does not travel far. In fact, one study tells us the median distance traveled by an unskilled worker to find his spouse in just 5 blocks. Unless you pitched your tent in the middle of the Sahara, you don't have to venture far for your hunting expedition. You'll outfit yourself with some new knowledge and armed with the techniques in this book. You can start tracking quarry very close at hand. Сегодня, даже при наличии реактивных самолетов, онлайновых романов и все уменьшающегося расстояние между удаленными точками на планете, большинство людей женятся чрезвычайно близко к дому. Изучение явления, которое социологи называют родством по месту проживания, в скобках residential propinquity, propinquity, показывает, что стрелы Купидона не летят далеко. Действительно, одно из исследований говорит нам, что среднее расстояние, которое неквалифицированный рабочий проходит для того, чтобы найти себе супругу, составляет всего 5 кварталов. Если только вы не разбили свою палатку посреди Сахары, вам не надо пускаться в длительную охотничью экспедицию. Вы будете снаряжены кое-какими новыми знаниями и вооруженные приемами из этой книги можете начинать выслеживать добычу, находящуюся очень близко, под рукой. You've heard the wail of unsuccessful lovers. I'm looking for love in all the wrong places. Looking for love in all the wrong faces. That's not the real problem. Most have been looking for love in all the wrong ways. Вы не раз слышали причитания неудачливых любовников. Я ищу любовь совсем не в тех местах, ищу любовь совсем не тех людей. Их настоящая проблема не в этом. Большинство из них искали любовь совсем не теми способами. Theatrical performers know they need a different set of skills to get cast from an audition than they need to sustain a role on stage. They must immediately knock
producers out with their talent, sometimes in 1 minute or less. Likewise, you need different skills to make someone fall in love with you. Then you need to keep a relationship warm for a lifetime. You must knock your quarry out, sometimes in the first minute or less. Without that strong first kick, he or she might never get to know you, let alone fall in love with you. Театральные актеры знают, что им требуются совсем разные навыки для получения роли на пробах и исполнения ее на сцене. Они должны немедленно поразить продюсера своим талантом, иногда за минуту или меньше. Точно так же и вам нужны разные навыки для того, чтобы влюбить в себя кого-нибудь, и когда вам надо сохранить теплые отношения на всю жизнь. Вы должны поразить вашу добычу иногда за первую минуту или еще быстрее. Без этого сильного первого удара он или она могут никогда не узнать вас, не говоря уже о том, чтобы полюбить вас.